Всем привет, с вами Львинь и это обзор остановочной платформы Шляхова. Начинаем! Данная платформа находится в Киевской области. Платформа низкая. Платформа находится в селе. Также недалеко от этой платформы раньше был переезд, однако сейчас лишь переход. Вот такие навесы есть на этой платформе, по одному по каждую сторону. Также тут имеется типичная отделка платформ Киевской области. Половина платформы это бетонные плиты, другая половина это обычные тропинки. Вот такой довольно интересный, красивый и относительно современный переход есть на этой платформе, а также лестница эм, ну, местная лестница. А вот переход через пути подальше от платформы. Выглядит надежно. Очень надежно. Вот мы на перегоне. Довольно красивое место для съемки поездов. Недалеко от этой остановочной платформы. А поездов здесь бывает действительно много, причем самых разнообразных. А теперь на минуту я замолкаю, чтобы вы полностью насладились всей атмосферой этой остановочной платформы. Недалеко от этой остановочной платформы имеется небольшое озеро. Вот такая она остановочная платформа Шляхова. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ну а с вами был Львини, всем удачи, всем пока.